У першому сезоні команда Одеси була одним із головних фаворитів. Краще відтворити еротичний вибух не може ніхто, крім Одеси. Їхні постановки отримували схвальні відгуки журі та високі результати смс голосування. одне з самих ярких виступлінь, було тут, на майданці, Був і дух, і заряд, і сплаченності, і сім'я. І обаятельний привлекательний дівадігуса, але в драматичному півфінальному протистоянні Одесити поступилися Кіровограду, майбутньому переможцю найграндіознішого танцювального шоу країни. Мені здається, що Одесі чуть, -чуть не хватило. Вот та вот юмора. тому хореографами команди міста Одеси у другому сезоні стали люди з неабияким почуттям гумору. Великі комбінатори сучасної хореографії, коля і жора. І так господа. Лед тронулся. Мы в Одессе. Они обладают такой ярко выраженной юморной харизмой. Одесса, наверное, ближе всего к нам. Да. По духу. Говори. Говори, говори. Кому говорить, говори? Я же говорю, а ты говоришь все время. Когда же я скажу? То есть они такие, мне кажется, ядерный дуэт, ядерная смесь. Да, и я думаю, что их внутренний кач совпадет с качем Одесс. Найсексуальнейший человеческий дуэт украинского шоу -пиза. Мы поем такие песни про любовь. Раздеваемся. Все разгляни, все для женщин. Женщины в восторге. Да, я знаю, у нас есть поклонницы, которые в день по 20 раз пересматривали наш клип. Хореографи Одеси, піонери еротичного перформансу в Україні. Хлопці були учасниками шоу «Guys from Heaven». Мужське еротичне шоу. Це був 99-й год. Це було дуже крутое шоу на то время. І раділся проект під названням «Вабан». У нас атлічний балет, замічательна група. Та скандали постійно супроводжують колю і жору. Їхня постановка для молодої виконавиці Аліни Гросу викликала різке обурення громадськості. Такой же скандалище получился, реально. Мама Алины Гросу испугалась, потому да. что ее начали щемить из многих общественных организаций по правам детей. Мало того, меня записали в любовники Алины Гросу. Да. Мы сделали обычную просто постановку. Причем Что-то новое, что-то оно гламурное. Там были типа богатые люди, которые вывели своих собак гулять. В общем, не такие уж мы и скандалисты. Вот. Тем более, что Коля собирается жениться. Вот и все, ребята. Скоро вы мне вычеркнете с рядов холостяко. Я сейчас выбираю костюм на свою свадьбу. С жорой мы выбрали кольцо. Вот такое. Вот такое колечко. С бриллиантами, с брудом, в вот. белом золоте. Да. Шайтана. А с Санечкой мы как раз познакомимся, опять же, в своем коллективе. Вабан. Была такая история, когда-то он сидел, говорил о. Он каждому из участников балета говорил много хорошего замечательного и в самый последний момент сидит вот справа от меня Аня и здесь я понимаю что человека начинает дрожать голос у него начинает э, вот что-то с лицом происходить и тут я становлюсь колено Жора подносит мне цветы быстренько у меня был шок я влипла в эту беседку. Все в слезах, все в помаде, все в шоке. Никто не знал из коллектива, что такое будет. Самое главное, что ради Майданца я отложил свое свадебное путешествие. свадебное путешествие идем в Одессу. Одесситы не были бы одесситами, как бы не підготували для своих хореографов сюрприз. Одесса, мама. Это пацан. Теперь с нас спрос вдвойне. Вообще офигенные. Мне они очень понравились. Они были в шоке, они не ожидали. Мы уже одесситы, да.